В этом выпуске программы «Чудо техники». Телефоны, берущие электричество из воздуха. Не заряжает. Хорошо ли работают беспроводные зарядные устройства? Тайны явлений и вещей. Зевота, чихание, икота. Тренер ругается, говорит, что ты зеваешь, ты что, не выспалась? Зачем это все организму? И правда ли зевота заразна? Чудо-товары. Защита для пальцев на кухне, экономящая воду, насадка-аэратор на кран, автомобильные дворники с подогревом. Что из этого достойно нашей наклейки «Чудо», а что нет? А также умелец недели, человек, который залез в печь и придумал, как усовершенствовать баню. И поезда будущего, робот-летучая мышь, организм со свойствами человека и свиньи. Это и кое-что еще в горячей пятерке удивительных открытий и изобретений со всего мира. В эфире «Чудо техники», программа, в которой я, Сергей Малоземов, и моя команда все тестируем на себе. Ну скажите же, надоели эти провода, бесконечно ломающиеся соединения у зарядных устройств? Хорошо, что все новые разработки инженеров посвящены беспроводной зарядке нашей техники. Как это устроено и хорошо ли работает? Между прочим, мы уже нашли у таких устройств массу фанатов. В электрические бритвы и зубные щетки беспроводная зарядка пришла уже давно. Вставляешь в док-станцию, и через пару часов можно снова пользоваться. Но тут энергии надо немного, всего на несколько минут. А как насчет более прожорливых и долго работающих устройств? Смартфоны и планшеты теперь тоже можно заряжать без проводов. Но только отдельные модели, которые и старается выбирать, например, шеф-продюсер нашей программы Митя Демин. Вот у моего любимого смартфона вышла новая модель. Но я ее покупать не буду по одной простой причине. Там нет беспроводной зарядки. А у меня беспроводная зарядка везде. Дома. Вот в машине поставил. И на работе у меня тоже беспроводная зарядка. Недавно Митя протестировал автомобиль со встроенной площадкой для зарядки совместимых гаджетов. Остался не очень доволен. Электроника должна здесь лежать в определенном положении, и пользоваться ей в это время неудобно. Конкретно у этой модели это не совсем проблема, потому что у машины есть штатная навигация. Но если такую беспроводную зарядку с телефоном в нише поставить на машине без штатной навигации, то одновременно пользоваться картами на телефоне и заряжать его без проводов не получится. Производители встраивают теперь даже в мебель платформы для беспроводной зарядки. Есть тумбочки, а есть настольные лампы. Вот такая, например, обойдется в 7000 рублей. Новацию взял на вооружение и общепит. Например, здесь, в московском ресторане японской кухни, можно подпитать смартфон, просто положив его на стол. То есть это передающая катушка, она встроена под стол и подключена к источнику энергии. А гости, чьи аппараты не поддерживают эту технологию, получают специальный адаптер, на местном сленге «ракушка». Вставляет в USB-разъем ракушку, помещает ее на центр зарядки, происходит характерный сигнал, его телефон заряжается. Ресторан, правда, уже обеднел где-то на десяток этих переходников. Их просто-напросто воруют. Гостям настолько в диковинку эта технология, что иногда они думают, что если унесут этот адаптер с собой, то дома также могут заряжать. Как же все это работает? Физическая основа беспроводной зарядки – явление электромагнитной индукции. Одна катушка в зарядной платформе преобразует ток в электромагнитное поле, а вторая в телефоне ловит это поле и выполняет обратное превращение. Для ясности наш консультант, доцент МИФИ Владимир Вешетов, показывает опыт с трансформатором высокой мощности. Я его включаю, ничего не видно, ничего не слышно. То есть, казалось бы, ничего не происходит. Но если я возьму объект, который, вообще говоря, чувствителен к электромагнитному полю, в данном случае у меня в руках ложка, то, так сказать, мы увидим интересное явление. Она, во-первых, как вы видите, прилипает, вибрирует, творит всякие чудеса, а если я выключаю, просто падает. При этом возникает и заряд, что показывает обычный бытовой тестер.
Явление настолько мощное, что интернет-шутники иногда даже кладут смартфон с функцией беспроводной зарядки на индукционную плиту, и на экране действительно появляется значок подключения к электричеству. Но реально уровень заряда не меняется, потому что частота на конфорке рассчитана так, чтобы нагревать кастрюлю, а не заряжать телефон. Производители электроники, кстати, сумели между собой договориться и создать единый стандарт беспроводного питания. Он называется ЦИ. Это термин из восточной философии, означает природную силу, наполняющую Вселенную. И для разных смартфонов теперь подойдет одна и та же зарядная платформа. Более того, оснастить функцией беспроводной зарядки можно и те гаджеты, которым производитель этого не дал. Уже выпускаются кейсы со встроенной катушкой и специальные приемники, которые можно убрать под крышку или чехол. Стоит такая оптимизация от 800 до 2000 рублей. Сразу, правда, возникает вопрос, а что вообще у этой технологии с безопасностью? Волны ведь распространяются во все стороны, и нас они тоже облучают. Мы решили проверить. Замерили уровень поля во время беспроводной и сетевой зарядки. Разница незначительная, хотя непосредственно возле телефона значения были повышенные. Самое главное правило при заряде телефона, что от беспроводной зарядки, что напрямую от провода, располагать метр-полтора метра от себя. Уже на этом расстоянии будет наблюдаться электрическое магнитное поле, в общем-то, на минимуме. Проблемы с беспроводной зарядкой, конечно, есть. Прежде всего, процесс идет довольно медленно. Мы убедились, через шнур контрольный смартфон зарядился до 100% за 1 час 46 минут, а через беспроводную зарядку то же самое заняло больше 3 часов. При этом из-за неизбежных потерь продвинутый способ съел и больше электроэнергии, хотя разница и невелика. В месяц на один смартфон при ежедневной подпитке через провод уходит 3 рубля при тарифе 5,38 за киловатт-час. При беспроводном питании почти 5 рублей. Несущественно. Другая особенность ЦИ-зарядок, пожалуй, более неприятна. 2 катушки в платформе и телефоне должны быть точно ориентированы одна по отношению к другой. И абы как телефон на зарядку класть нельзя, просто не будет заряжаться. Наш опыт показал, если вокруг темнота, мы сымитировали это при помощи закрытых глаз, то шансы на точное попадание 2 из 10. Есть! Второй раз! Даже и в обычной ситуации положить телефон правильно удается не всегда. Седьмой. Не заряжает. Впрочем, эти недостатки вскоре должны уйти. Инженеры непрерывно совершенствуют процесс передачи энергии на расстояние. Этим занимаются и в России. Например, в лаборатории Петербургского института технологий, механики и оптики. Тут уже увеличили и мощность передатчика, и устранили необходимость класть аппарат определенной стороной. Телефон может быть ориентирован по-любому, лежать на столе, находиться в кармане пользователя, или пользователь может в этот момент по нему говорить, и телефон будет подзаряжаться без проводов, в свободном положении, как он. Итак, вот выводы. Судя по всему, на наших глазах общепринятой и общедоступной становится новая технология, которая еще вчера казалась чудом. Видимо, завтра она будет чем-то таким же обыденным, как Bluetooth или сенсорный экран. Шнурок для зарядки выбрасывать пока не стоит, но жить ему, скорее всего, осталось недолго. Вы смотрите «Чудо техники», программу, в которой все проверяют на себе. А еще здесь каждую неделю 5 самых впечатливших лично меня открытий и изобретений со всего света. Кто на первой строчке, узнаете скоро. А сейчас 5-е место. Во Франции запретили безлимитную газировку. Систему, когда в кафе или ресторане можно бесплатно доливать в стакан сколько хочешь сладких напитков. Такую схему практикуют некоторые международные сети фастфуда, и особенно она популярна в США, где тоже в последнее время находится под огнем врачебной критики. Ее считают ни много ни мало одной из причин мировой эпидемии ожирения. Пол-литра обычной газировки содержит, как правило, около 10 чайных ложек сахара, а безлимитная система провоцирует на то, чтобы потреблять этого сладкого яда все больше и больше. Вы смотрите «Чудо техники». Далее в нашем выпуске. Тайны явлений и вещей. Наша рубрика о том, как наука объясняет окружающий мир. То есть закрываться при чихании совсем не лишнее. В сегодняшнем выпуске зевота, чихание, икота,
зачем они нужны и как с ними бороться. Чудо-товары. Еженедельная проверка рекламных обещаний. Щетки, стеклоочистителя с электроподогревом. На этой неделе защита для пальцев на кухне, экономящая воду насадка-аэратор на кран, автомобильные дворники с подогревом. Что из этого достойно называться чудом, а что нет? А также наш умелец недели, создатель необычных бань. И лучшие открытия и изобретения со всей планеты. Самое интересное еще впереди. Всегда в программе «Чудо техники» лучшие новинки со всего мира. Мы строим из них настоящий хит-парад. И сейчас его 4-е место. Награды Олимпийских игр, которые пройдут в Токио в 2020 году, будут сделаны из драгоценных металлов, добытых необычным способом. Оргкомитет решил применить для этой цели старые мобильные телефоны и другие гаджеты, которые будут собирать в специальные ящики по всей стране. Как известно, в электронных компонентах есть некоторое количество и золота, и серебра, и меди, которые умеют извлекать на специальных заводах. Как поэтично резюмируют в штабе Токио 2020, медали будут сделаны из мыслей японцев о том, как улучшить сбор и переработку мусора. Наша программа вовсе не только тестирует чудные, иногда чудесные, а иногда чудаковатые устройства и приборы. Нет, наш интерес гораздо шире. В том, как наука объясняет даже самые, казалось бы, обыденные явления и вещи, таится порой очень много любопытного и неожиданного. Наша новая рубрика так и называется «Тайны явлений и вещей». И вот что в ней будет сегодня. Зевота. Чихание. Икота. Откуда они берутся и зачем нужны организму? Почему перед важными соревнованиями спортсмены зевают? Правда ли зевотой можно заразиться? Как далеко летят капли при чихании? И почему сдерживаться опасно? Народные методы против икоты. Считает ли их действенными наука? В нашем расследовании «Тайны безусловных рефлексов». Лекции, совещания, семейные торжества. Почему люди на них зевают? Оказывается, не только из-за скуки. Нередко зевотой просто заражаются от других. В этом на своих уроках по вокалу убедилась звезда российской оперетты Тамара Котова. Некоторых учеников она просит зевать. Это упражнение – важный элемент в распевке. Когда ты зеваешь, то есть ты глубоко вдыхаешь, ты растягиваешь все мышцы рта, все, что вот во рту, какие у нас мышцы не задействованы во время разговора. И пока одни выполняют задание педагога, другие начинают зевать непроизвольно. Вообще, передача зевоты от одного человека другому невероятно сильная и реальная вещь. Последите за собой. Даже просто смотря этот сюжет, вы, скорее всего, рано или поздно начнете зевать. И, уверяю вас, это не от того, что сюжет скучный. У науки есть объяснение. Нейроны, их еще называют зеркальными нейронами, подталкивают нас тоже зевать. Ну, так же, как подталкивают повторять любые другие движения, мимику, там, не знаю, позу человека, рядом с которым мы находимся. Более того, вирус зевоты подхватывают не только люди. Профессор психологии из США Роберт Провайн давно изучает безусловные рефлексы. Он утверждает, для некоторых животных зевота – способ общения, сопереживания. Заразительное зевание характерно только для групп животных с относительно развитым интеллектом, то есть для социальных животных. А еще зевок помогает терморегуляции мозга, работая как дополнительное и эффективное охлаждение. Ученые вообще заметили, зевота чаще возникает в периоды смены активности. Спали, встали, сидели, побежали. Поэтому от стресса зевают и люди перед важными событиями. Например, спортсмены, которые готовятся к старту. Гимнастка Яна Батыршина признается, перед выступлениями часто умирала от зевоты. Тренер ругается, говорит, что ты зеваешь, ты что, не выспалась? А соревнование там, допустим, 6 вечера. Естественно, я выспалась. И сама не могу понять, что со мной, но это действительно нервный рефлекс.
В такие эмоционально напряженные моменты сердце бьется чаще, давление поднимается, мозг работает интенсивнее. Но в отличие от простой физической нагрузки, дыхание при этом не учащается, а ведь одна из его функций — охлаждать мозг. Тут-то и приходит на помощь зевота. Раскрывается рот, расширяется носоглотка, в полости черепа поступает прохладный воздух, который и остужает мозговые центры. Другой механизм возникновения зевоты — реакция на духоту. Организму не хватает кислорода, в крови накапливается углекислота. Зевок в этом случае выступает просто как дополнительный глубокий вдох, позволяя лучше провентилировать легкие. Итак, зевота вполне естественна, хотя рот прикрывать все же стоит. Переходим к чиханию. Что о нем, кстати, думают специалисты по этикету? Бывает такая деликатная ситуация, когда твой чих будет просто как гром среди ясного неба. Но если человек это случилось, то, знаете, за это не наказывают и в тюрьму не сажают. Чихать нарочито громко, конечно, некрасиво, а вот зажимать нос и пытаться сдержать себя доктора не рекомендуют. Это может быть опасно. Есть риск, что слизь через слуховые трубы попадет к вам в среднее ухо. И тогда вы, например, можете занести туда инфекцию, а это уж совсем ни к чему. Специалисты по инфекциям, кстати, придумали и безопасный для окружающих способ чихания. Делать это надо в локтевой сгиб. Так руки останутся чистыми, а бактерии и вирусы, если чихает больной, не передадутся при рукопожатии. Ну а стоит ли отодвигаться от чихающего человека подальше? Насколько он реально опасен? Попробуем выяснить. Сейчас при помощи вот этого всего я буду себя немного мучить, чтобы понять, насколько все-таки далеко летят капли при чихании. Провоцировать его будет перец. Погасите свет, пожалуйста. Чтобы сделать капельки видимыми, мы соорудили источник светящихся искусственных выделений. Флуоресцентная жидкость подается к лицу по трубке и капает примерно так же, как естественные выделения. Ощущения, конечно, не из приятных, но после 3 чиханий мы, наконец, смогли оценить результат. Все отлично светится, вначале много крупных капелек, дальше они все мельче и мельче. Но, между прочим, даже на отметке 2 метра есть отдельные капли. То есть закрываться при чихании совсем не лишнее. И отодвигаться от чихающего тоже стоит. Хотя рефлекс этот возникает не только от простуды. Пыль, запахи, пересушивание, аллергия. От самых разных причин нервные окончания в носу способны раздражаться и подавать в мозг сигнал о том, что носовую полость надо срочно очистить от чего-то мешающего. Мозг приказывает дыхательному центру подготовиться, приподнять язык, опустить небо, сжать грудную клетку. Воздух с силой выталкивается, человек чихает. Не все, конечно, в этом механизме изучено как следует. 12-летняя американка Кейтлин Торнли чихает до 20 раз в минуту, а врачи причину недуга назвать не могут. Сложно избавиться бывает и от другого безусловного рефлекса. Икота – это спазм диафрагмы, мышечной перегородки, которая растягивает легкие во время дыхания. При икании она резко втягивает воздух, голосовые связки смыкаются и возникает тот самый звук – ик. Но какова причина спазма? Неужели мальчика разом вспомнили все родные? Возможно, но наука причины икоты объясняет иначе. Это неожиданная эмоция, переедание, быстрый перекус, слишком холодная или газированная вода. Есть такой очень важный особенный нерв в нашем организме, он называется блуждающий нерв. Он из головного мозга по шее опускается мимо сердца, через специальное отверстие в диафрагме и дальше к желудку и к кишечнику. Ну и одна из функций блуждающего нерва – это собирать информацию от стенок кишечника, от стенок желудка. И когда желудок слишком растянут, он возбуждается и, соответственно, передает сигнал в продолговатый мозг о том, чтобы запускать вот это самое икание. Как правило, когда желудок достигает нормальных размеров, блуждающий нерв успокаивается и икота проходит.
Кажется, я перестала икать. Большинство народных методов борьбы, типа пугания, наука не одобряет, но против некоторых не возражает. Например, когда мы пьем воду, вот так. Мы стимулируем блуждающий нерв в его глотательной части. К нему можно подобраться и через ухо. Есть и способы, заглушающие его сигнал. Например, задержать дыхание. Или наоборот, дышать в пакет. Количество повышенной углекислоты организм воспримет как опасность, и икота может прекратиться. Но если все это не помогает, надо обращаться к врачу. При стрессовых ситуациях может быть истерического характера икота возникать. При ишемии головного, тут уже неврологические проблемы, тоже как бы надо консультироваться с неврологом, поэтому вам и надо посетить невролога, чтобы исключил доктор патологии. Вам надо также пройти. Хотя и тут наука не всесильна. Американец Чарльз Осборн икал 68 лет, за что даже попал в книгу рекордов Гиннесса. Это началось, когда на него навалилась 150-килограммовая свинья. Прекратил икать Чарльз так же неожиданно, как и начал. Врачи иногда называют икоту самым загадочным атовизмом, доставшимся человеку от далеких предков. Возможно, он у нас от головастиков, которые дышат легкими, а реакция, аналогичная нашей икоте, позволяет им успешно дышать и жабрами. Человеческое тело вообще полно загадок, и о некоторых мы будем время от времени рассказывать именно в этой рубрике «Тайны явлений и вещей». В эфире «Чудо техники» — программа, в которой мы каждую неделю выбираем на свой вкус 5 самых впечатляющих открытий и изобретений со всего мира. Настало время лучших из лучших. И сейчас 3-е место этого рейтинга. Исследователи из Калифорнийского технологического университета создают альтернативу нынешним беспилотникам с их небезопасно вращающимися винтами. Новая идея состоит в том, чтобы скопировать полет летучей мыши, способной к самым тонким маневрам в весьма ограниченном пространстве. Конечно, воссоздать сложнейшую систему суставов, мышц и их быстрого взаимодействия между собой в один момент не удастся, но кое-какие успехи роботизированная летучая мышь из Калифорнии уже демонстрирует. В частности, она умеет лететь прямо, пикировать и ненадолго зависать на месте. Не пропустите далее. Рубрика, в которой мы проверяем рекламу чудо-товаров. Правда ли стальной напальчник помогает не порезаться на кухне? Сколько воды на самом деле способна сэкономить насадка-аэратор? И хорошо ли отогревают сами себя автомобильные дворники с термоэлементом? Умелец недели – рассказ о человеке, искренне верящем в целительные свойства бани и лично создавшем ее продвинутые модификации. А также самые удивительные открытия и изобретения – лидеры хит-парада новостей этой недели. Вы смотрите «Чудо техники». Меня зовут Сергей Малоземов. И сейчас я расскажу, кому мы решили присудить серебро в нашем традиционном соревновании самых впечатляющих научно-технологических новостей недели. 2-е место горячей пятерки. Американская компания SpaceX, которая возглавила международный проект по созданию супербыстрых поездов будущего, мчащихся в вакуумных тоннелях, уже проводит конкурсы на дизайн самих составов. Первые 3 проекта удалось даже опробовать на реальном испытательном треке длиной в 1 милю. Это прототипы от команд технических университетов из Голландии, Германии и США. Пока проект на ранней стадии, но внимания к нему приковано много. Ведь поезда в новой системе Hyperloop, как предполагается, смогут довозить грузы и пассажиров, например, от Москвы до Владивостока, всего за 5 часов. Добиться этого планируют за счет мощных двигателей и отсутствия сопротивления воздуха в вакууме. Невероятный вал писем с просьбами протестировать те или иные необычные устройства поступает в нашу рубрику «Чудо-товары». Мы говорим нашим активным зрителям «спасибо» и по мере возможности стараемся реагировать на сигналы с мест. Все контакты на нашем сайте chudo.tech. А прямо сейчас в эфире очередная 3 товаров, реклама которых обещает чудо. Сегодня мы протестируем насадку для экономии воды, защиту от порезов пальцев во время готовки, а также дворники для автомобиля с подогревом.
Существенно сократить расход воды обещают производители устройства под названием аэратор. Оно как бы разбавляет воду пузырьками воздуха и без ущерба для удобства пользования уменьшает объем утекающей жидкости. И цена вроде бы небольшая, всего от 60 рублей. Чудо! Проверим. Возьмем две разных насадки. Одну для душа, другую для кухонного крана. А помогут нам таксы, которые очень любят воду. Леон! Кэнди и Леон обожают резвиться на улице, бегать по лужам и мокрой траве, а после этого принимать душ из рук своей хозяйки Веры. Сегодня у них это будет по-разному. Кэнди ополоснут из обычной лейки, а Леона с применением экономящей насадки. Вся потраченная вода тщательно собирается нами при помощи детской ванны и скрупулезно измеряется. Вытяжки, Кэнди, да. При мытье обычным душем получилось чуть больше 5 литров. Переходим к технологичному варианту. И вот результат. С аэратором воды ушло меньше, но не намного. До отметки в 5 литров осталось совсем ничего. Неужели разбавленная воздухом вода моет не так хорошо и процесс затягивается? Проверим, как дело пойдет на кухне. Катя Кондратьева берет 2 литровых кувшина и наливает в них воду из одинаковых кранов с аэратором и без. С насадкой за 5 секунд набралось примерно 250 мл, а без экономящей новинки в 2 раза больше. Но удобно ли мыть посуду такой водой? Поработаем над 2 одинаковыми стопками грязных тарелок. Сначала обычным способом, а потом с экономителем. И вот итог. Без аэратора Катя спустила в раковину 5 литров воды, а с ним всего 3. В общем, наш вывод такой. Возможно, к этой новой воде с пузырьками вам и придется какое-то время привыкать, но результат нам нравится. Экономящие насадки действительно уменьшают расход, и это самое настоящее чудо. Производители этого кухонного аксессуара обещают защитить наши пальцы во время нарезки продуктов на кухне. Надевается как кольцо, и пластина из нержавеющей стали уберегает от порезов. Цена всего 264 рубля. Полезная ли эта штука? Проверим. Ингредиенты для селедки под шубой режут кулинарный блогер Лиза Фетисова и наша Катя Кондратьева, которая специально для съемки сделала себе не совсем привычный маникюр. Я сегодня специально по заказу НТВ длинные ногти, и я буду стараться сберечь их всеми силами, ну, в частности, с помощью этого маленького интересного устройства. Стильная штука, я бы, честно говоря, может быть, какой-нибудь там, на какой-нибудь вечер модный надела. С ногтями такой длины готовить непросто. Защитит ли их аксессуар? Сейчас узнаем. А для начала проверим состав. Специальная лаборатория дает ответ. Да, это правда нержавеющая сталь, которая воды не боится, но подвергать ее долгому действию агрессивной среды, конечно, не стоит. В смеси соли и уксуса она, например, довольно быстро окисляется. То есть после использования надо, конечно, мыть. Но главный вопрос – работает ли защита? Выглядит, честно говоря, не очень убедительно. Начинаем с селедки. Она у нас пойдет первым слоем, самым жирненьким, вкусненьким. Вот просто с ней возиться неудобно. А мне с непривычки неудобно браться даже за нож. Она у меня выскальзывает. А мне пока нормально. Ну, не то чтобы очень удобно, но забавно. В моем случае это очень сильно увеличит время. Но, может быть, это потому, что это первый опыт. Я с тобой согласна. Время это точно увеличит, потому что мне, например, приходится прикладывать усилия, чтобы ее придерживать. То есть Вот, я энергию и силу пальцев трачу на то, чтобы ее удержать. Кстати, да, я тоже держу вот этими 2 пальцами. Пока Катя резала селедку, Лиза принялась за лук. Но терпения хватило ненадолго. Наша испытательница уже в слезах, то ли от овоща, то ли от неудобного устройства. Наконец она перестала бороться и дорезала по старинке, сняв защиту. И что, и как это? Совершенно как-то. Ну а как лук-то придерживать? Мне же его вот так вот надо держать. Вот видишь, у меня пальцы все равно. Вот здесь они впиваются как бы, да, в продукт. Все. У тебя получается мелкие кубики. Я дорежу свое
свой мучительный лук. А еще лук у меня теперь жирный, он скользит, и мои пальцы тоже скользят. Вот этот гаджет, он находится совершенно с другой стороны, а ноготь лезет под нож. В общем, девушки устройство не оценили. Им постоянно приходилось напрягать пальцы, удерживая кольцо. Утомительно и опасно. В какой-то момент нож соскользнул и повредил один из тех самых накладных ногтей. Идея у создателей была хорошая. Они заботились о пальцах. Да, цель хорошая, но реализация пострадала. Вот, просто нужно научиться резать так, чтобы не резаться. Наш однозначный вердикт – не чудо. Снегопад, ледяной дождь, замерзающая на лобовом стекле грязь. Бороться с этим всем автомобилисту нелегко. В современных машинах есть функция обогрев зоны парковки щеток, но в сильный мороз и она не помогает. Значит, мы стоим, греемся уже 10 минут, да, минимум. Вот где дворник плотно прилегает к стеклу, он уже давно лед отскреб. А там, где он обычно намерзает, вот весь лед так и стоит. Вот, собственно, вот в таком режиме приходится выезжать. Реклама обещает. На помощь придут дворники с подогревом. Между прочим, российской разработки. Стоит комплект с термодатчиком и нагревающейся полоской 3500 рублей. Производитель обещает, что такие щетки не заледенеют и не прилипнут к стеклу, а нагреваться начнут, как только вы заведете машину. Щетки подключаются к автомобильной сети. Внутри щетки находится нагревательный элемент, который нагревает щетку, чистящее полотно. За счет этого в зимний период щетка становится мягкой и не образуется наледи. Проверим. За дело берутся трое испытателей, опытных автомобилистов. Члены нашей команды Михаил Маланин и Александр Демочкин, а также звезда интернета, автомастер Наиль Порошин из Ульяновской области. Всем привет! С вами мы, Иван Федорович Селиванов, Наиль Порошин. Значит, пришла нам посылочка от НТВ, от передачи «Чудо техники». Попросили нас протестировать щетки стеклоочистителя с электроподогревом. Ну, мы тоже этого зверя первый раз видим. Наш Михаил взялся подключить дворники самостоятельно. Установить их и запитать от аккумулятора получилось легко. С неаккуратно болтающимися проводами, правда, сделать ничего не удалось. Александр доверился специалисту, но и тот боролся с проводами аж 2 часа. Чтобы они не мешали работе дворников, мастеру пришлось снять часть пластмассового кожуха и сделать в нем отверстие. Эксперт уверен, в комплект нужно бы добавить стяжки или термоусадочный материал. Я уже вижу некоторые вещи, которые я бы переделал бы сейчас уже. Ну, крепление там, в другом месте бы сделал отверстие для провода. Может быть, еще для провода надо было бы сделать переходник резиновый через пластмассовые элементы, в которых приходится и придется делать отверстие. Чтобы провод не терся, а края отверстия, а просто гнулся. Ну, это ладно. Главный вопрос – хорошо ли греют эти щетки и не посадят ли аккумулятор? Мастер Андрей уверен, что нагрузка невелика. Всего лишь добавится еще, 4 лампочки еще ближнего света добавится, а лампочка 55 ватт, думаю, выдержит аккумулятор. При исправном генераторе, исправном автомобиле, я думаю, у нее проблем не будет. Греют дворники не постоянно. Запускает их работу датчик, определяющий температуру воздуха. Ниже +2 контакты реле замыкаются и идет тепло. Наши испытатели ездили с этими дворниками несколько недель и остались довольны. Щетки и правда не леденеют, а нагреваться начинают сразу, как только заводишь машину. Мне нравится, очень интересная штука. Но когда нагрелись, они прям идеально работают, счищают все вообще просто отлично. Ульяновский мастер дядя Наиль ради эксперимента при 15-градусном морозе облил водой лобовое стекло машины и присыпал снегом. Обычные дворники примерзли бы намертво. Справятся ли эти? Вань, да они горячие, ты что, посмотри, мужики. От 60 до 80 градусов. Ты смотри, мужики, Смотрите, они вот, горячие. Обалдеть можно. Все работает. Все прекрасно. Мы счастливы, у нас все получилось, все сработало. И все же недостатки нашлись. У моего коллеги Михаила, который ставил дворники сам, через 2 недели одна из щеток перестала греть. Оказалось, механизм стеклоочистителя слишком натягивал провод, и тот в итоге переломился. Хотелось бы иметь в комплекте разной длины провода, чтобы подходили к любым моделям машин. Но в целом наше мнение, несмотря на недоработки, дворники с подогревом — это несомненное чудо, у которого есть будущее. И приятно, что созданы в России.
На следующей неделе протестируем еще 3 товара с громкими рекламными обещаниями. Наша команда проверит и сделает свой вывод. Это чудо техники. Смотрите в финале программы. Каждое воскресенье мы выбираем умельца недели. На этот раз им стал инженер, сумевший внести интересные изменения в конструкцию обычной бани, а также верхняя строчка горячей пятерки научно-технологических новостей, что мы признали самым интересным на этой неделе. В эфире «Чудо техники». И сейчас время нашей рубрики, посвященной людям, которые эти самые чудеса своими руками и создают. Умелец недели. Кто им стал на этот раз? Сделали эту баню для банных проведения чемпионатов, банных фестивалей, ну и для разных любителей бани, кто любит такие бани, путешествовать. Банные эксперименты Виктора Маслова, по образованию физика, начались с покупки дачи, где была простая русская печка. Я просто решил сжечь в этой печи лишний мусор. Ну и в итоге напихал очень много, печь перетопил, кирпичи посыпались, и нужда заставила меня туда лезть. А у меня до этого, конечно, были проблемы со спиной. И прогревшись также вот в этой печи, я почувствовал такой мощный эффект, что мне после этого прогрева так легко спалось. Маслову понравилось испытанное в русской печи ощущение теплых стен, пола и потолка, и он решил создать баню, в которой будет также приятно. Первая мысль – взять обычную систему теплого пола и встроить повсюду. Но оказалось, это не работает. Слишком слабый нагрев. Температура самого элемента в районе 100 градусов. Но на поверхности из-за слоев изоляции получается всего 27-30. В бане нужно температуры, ну, хотя бы 60 градусов. То есть в 2 раза выше, да? Тогда на жвеле нужно, чтобы было как минимум 200 градусов, может быть 250. Соответственно, нужна изоляция, которая выдерживает такую. Подходящая технология нашлась у атомщиков. Термостойкую изоляцию используют в реакторах. А еще изобретатель разделил поверхности. И если включить только пол, низ стен и полки, получится хамам. Нагреть посильнее потолок и верхнюю часть стен будет русская баня. Интеркрасная баня – это режим жаркой русской печи, вот той сводовой, когда потолок горячий, когда стены вверх погорячее, и вы пропекаетесь как пирожок. Все температурные режимы программируются с панели управления, а включать баню можно даже удаленно, просто отправив СМС, например, когда только выдвигаешься из города на дачу. За пар в бане Маслова тоже отвечает электроника. От привычной каменки, на которую нужно лить воду, изобретателю пришлось отказаться. Если я буду греть воздух, поставлю печку от сауны, то керамика уже перегреется неконтролируемо, я не смогу на нее даже дотронуться. Поэтому пришлось придумать такую печь-термос. В трубы из толстой нержавейки умелец установил электрические нагревательные элементы и металлические стержни, которые накапливают тепло. Температура в жарогенераторе, так Виктор называет устройство, доходит до 500 градусов. От ожогов пользователей предохраняет особая система. Мы разработали специальные вот такие кружки с утяжеленными такими вот стаканами. Эту тяжелую кружку мы ставим на эту трубу и в нее, собственно говоря, льем воду. Тогда пар не может выйти, выскочить сразу вот напрямую, и он вынужден пройти через всю конструкцию, по этим зазорам между стержнями, испариться, перегреться и выйти уже в другое отверстие, сильно перегретым. Свои бани Маслов собирает теперь не просто как хобби, это уже бизнес, хотя и небольшой. Умелец все делает вручную вместе с помощниками. Получается в итоге дорого. Один электронный блок управления тянет на 400 тысяч рублей. Виктор мечтает, что его систему оценят медики, начнут использовать эти бани как лечебную процедуру, и вот тогда заказы пойдут. Сам Маслов, по крайней мере, уверен, что именно регулярное наслаждение баней – залог его здоровья. Так это или нет, судить не будем, но звание умельца недели Виктор точно заслужил. Если и вы знаете кого-то достойного, сообщите нам. Все контакты на сайте чудо.tech. А сейчас, как всегда в финале программы, вершина нашего хит-парада научно-технологических новостей недели. Какое открытие или изобретение мы поставили на первое место в горячей пятерке?
Ученым из Института биологических исследований Солка в США и их испанским коллегам впервые удалось создать человека-свиную химеру – организм, состоящий частично из клеток свиньи, частично из клеток человека. Для этого в развивающийся свиной эмбрион, специальным образом модифицированный, были введены стволовые клетки человека. Они начали развиваться в человеческие органы и ткани, но эксперимент пришлось прервать на стадии 4 недель из-за существующих законодательных ограничений. Ученые говорят, что для этого первого успеха им понадобилось 4 года и 1500 свиных эмбрионов, которые потенциально могут стать инкубаторами для выращивания столь нужных для пересадки человеческих органов. Причем сделать на заказ можно будет родные для человека печень или сердце, ведь разовьются они из его собственных стволовых клеток. А значит, о проблеме отторжения донорских органов в случае успеха в развитии этой технологии можно будет забыть. В следующую субботу смотрите в программе «Еда. Живая и мертвая». Арахис. На самом деле это не орех. А что тогда и полезно ли его есть? 5 необычных рецептов блинов. Готовят повара, оценивают бурановские бабушки. А также мраморная говядина. Почему ее цена доходит до 40 тысяч рублей за кило? И правда ли этим коровам в Японии делают массаж? И, конечно, как всегда, красивый рецепт недели. Еда. Живая и мертвая. По субботам в 11 утра на НТВ. А в следующее воскресенье в программе «Чудо техники». Роботы до ужаса похожие на человека. Мы пообщались с ними и их создателем в Японии. Тайны явлений и вещей. Кирпич. Кто его получает бесплатно, а кто кладет совсем без раствора. Чудо-товары. Суперэкономичный водородный котел отопления, не оставляющий разводов, пылесос для окон и зеркал, жидкий пластик, склеивающий все за 5 секунд. Что из этого достойно нашей наклейки «Чудо», а что нет? А также умелец недели, доктор, создавший уникальную методику реабилитации больных при помощи манипуляций с их позвонками. Это было «Чудо техники» — программа о том, как научные знания и современные технологии способны улучшить нашу жизнь. Продолжаем искать новое. Меня зовут Сергей Малоземов. Мы встретимся в эфире, как всегда, в следующее воскресенье в 11 утра на НТВ.